Здорово. Ну привет. Привет, привет. Откуда будешь? Откуда я буду? Ну да. Да кто знает. Может завтра в Берлине буду. В Берлине будешь? Ну да, 9 мая. Завтра. 9 ж мая, как его. Да я думал, вы уже взяли Рейстак. Мы пока только в рот взяли. Под Харьковом. Кого? Вы только в рот взяли? Под Харьковом, да. А, ну да, это верно. Ну что же сделаешь. Да, да не только под Харьковом, под Киевом, и под Херсоном. А, ну, и ты ничего не сделаешь. Да, вообще, во многих местах вообще. Да я согласен я... с тобой. Просто сейчас, президент сейчас, у нас миньечек. По... Какой? Миньечек президент у нас. А так бы какой? мы. Президент? Так бы как, мы. Какой президент? Ну, который в рот взял под Харьковом, под Киевом, во многих местах. Ну, какое имя, как президент. Не могу, меня посадят. Хуйло, знаешь такого? А, да, который да, был же там солнышко, потом мономах, а сейчас хуйло. Да, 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 да. Солнышко, мономах, а сейчас хуйло. Так сказать, самый могучий, самый наилучший. Ничего не скажешь, он хуйло. Который который Россию с колен э, поднял и раком поставил. Ну, молодец, видишь, какой то образованный. Конечно. Что-то мне сдается, ты не из России. Да, я и там и не был никогда. Угу. Слава тебе, господи. Ну хорошо, хорошо. На Берлин едешь? Какой Берлин, боже мой! <свят> вот самое интересное самое интересное, блин, это Германия проиграла две <свят> мировые войны и сказала и говорит сейчас, да не будет войны. А вот Советский Союз выиграл с такими потерями такую жестокую войну и говорит, мы можем повторить? Что повторить? 25 миллионов погиб, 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 погибших, это повторить хотите? Ну, я думаю, значительно больше, во-первых. Я думаю, во-первых, значительно больше, во-вторых. Советский... Ну, это я официальную цифру сейчас так сказал. Ну, как официальная я, думаю, цифра конечно, 27 миллионов, 2 миллиона все-таки не э -э, водиться напиться, это раз. А второе, нет больше Советского Союза, вот такой вот победитель. Вот Германия ну, есть, Германия Союз, есть, скажет. а Советского Союза нет. Кто ж победил? Тоже хороший факт. Тоже интересно, да, интересно. Причем он сам развалился. А он не мог существовать в условиях наличия капиталистического окружения. Его развал был предрешен. После того, как Сталин не смог захватить всю Европу, развал Советского Союза э, уже остановить было нельзя. Как обычно. В Точно Ой. так же сейчас будет э, в войне против Украины. Если Россия не сможет победить Украину, а я думаю, что она не сможет с помощью, как это не удивительно, Германии в том числе, э, то развал России предрешенный вопрос. Вопрос а? времени. И я думаю, что Россия не продержится столько лет, сколько продержался Советский Союз с 45 по 91. Он продержался после войны. А Россия столько не продержится. Да, это уже, это уже биение в конвульсиях. Ну просто, чтобы нас потом обломками не закидало. Вот что меня очень сильно напрягает. А, ну это да, это, да, тут другие, да, тут нюансы. Обезьяна с гранатой, это, конечно, да, это Но лучше э, не хочется обижать обезьян но лучше бы этой обезьяны не было физически. Я считаю, что аннигиляция обезьяны, э, аннигиляция обезьяны э, решит вопрос для всей Европы. Там же ж надо не забывать, что там Китай под боком. А это тоже, в общем-то, не ну, хухры-мухры. Да. да. Вот это вот, конечно, Китай, Китай, это уже другой, другой калибр, скажем так. Знаете, я живу в Белгороде, это на границе с Украиной. Да, я знаю Белгород. Да, мне украинцы часто анекдоты раньше рассказывали, когда мы их еще не называли фашистами они мне анекдоты рассказывают один из этих анекдотов был таков Разговаривает, значит боец украинской повстанческой армии ну бандеровецными словами да встречаются бандеровец немец и американец а и немец бандеровец и русский советский и значит говорит значит мы победили в войне Советские кричат, немцы кричат, мы не проиграли. А Бандерас говорит, ребятки, вот Третий Рейх, где он? Нет его. Советский Союз, где он? Нет его. А Украина есть. И шо? Как говорится, за что боролись, на то напоролись. Как Германия боролась за великую арийскую расу, так теперь у нас тут... Туда... Близко не пахнет ей <laughs> арийской это... Тарасы. Ну, честно сказать, Значит... это не имеет уж столь большого значения. Здесь эта проблема нагнетается, раздувается и подогревается. Вот эта вот проблема миграции и миграции в Европе, она подозр... подогревается со стороны Москвы и подогревается очень-очень немалыми деньгами. И следствием этой проблемы является приход во многих европейских, в некоторых европейских странах к власти крайне правых партий, что очень-очень выгодно Москве. Никогда не задавали в себе вопрос, почему вдруг... Они, прав... они финансируют это, какое... это, я в курсе. Да, почему вдруг я... таким я... борцам... Я, собы... бор... я живу в событиях этого всего. Вот борцам так. с нацизмом из Москвы почему вдруг так стало интересно финансировать крайне право, радикально правые партии Европы? То, что за борьба с нацизмом такая, интересная. Да. Альтернатива для Германии, как там она, АДФ называется, да, у вас? Да, да, альтернатива для Германии. А, а, Йобик в а, Венгрии, да. ну и так далее, так далее, так далее. Вот эти все крайне правые э, европейские партии все все Это... финансируются из Москвы. В Германии, в Германии, как бы они не финансировались, э, имеет очень э, как бы, очень печальный опыт этого всего, и, соответствующе этому, это так быстро, так легко не пройдет здесь. Я бы не стал Поэтому недооценивать. Вот, Например, та же, же АФД сейчас по, по, чуть бы не под запретом, я... хотя она и выиграла 30%. Я тоже. бы не стал их недооценивать. Что? Я бы не стал их недооценивать. Не, я не недооцениваю, я не говорю, что она набрала очень большой вес, это, вес типа, но я просто говорю о том, что это, какого, это не так уж и просто для АФД, типа... Э, Прийти к власти. Ну, Гитлеру тоже было непросто прийти в свое время к власти. Если бы не помощь... Нет, если бы не нет, помощь... Вы ошибаетесь. Я вам расскажу сейчас. Если бы не помощь Сталина, который в свое время после выборов в Германии, вторых э, выборов в Германии, э, запретил коммунистам вступать в коалицию с социал-демократами, то ни, никак бы канцлером Гитлер бы не стал. Коммунисты и социал-демократы вошли бы в коалицию, и никакого большинства у Гитлера не было. Но Гитлер Сталин коммунистам запретил вступать с социал-демократами в коалицию, а наоборот сделал все... Там много факторов было. Но это, один, много это, один, из было. Самых, это один из самых важных факторов. Там, Ведь две, нет, там две левые, есть важный фактор, экономические но, проблемы, это, которые это были все, в Германии. Это все имело место быть. Но ну, во время экономического... Нет, во время экономического кризиса, что крайне левые, что крайне правые, всегда набирают больше голосов. Но ведь логично но даже, было... Даже и в России было, посмотрите, да в я России не точно спорю, также, я, да, я не защищаю Россию. Это та же самая ситуация. Простите. Не, я имею в виду та же самая ситуация, что пришел президент, скажем, власти только э, и потом пошло как бы все уже как бы такой откат как бы 90-е года прошли и как бы все на подъем пошло да только деньги конечно и не туда тратились а вот так было что этом. выросла цена нефти и так далее понимаете то есть я не об этом ух ты, какой у вас там и я просто вам говорю о том что это это имеет тоже большую вес имеет имеет но согласитесь если бы в тридцать третьем году э, э, логично левые партии две вступили бы в коалицию то э, гитлер со своими голосами, хотя формально у него было большинство голосов, но для создания коалиции ему одному не хватало этого, то есть никакого монобольшинства у него не было. Если бы две левые партии объединились, то есть коммунисты и социал-демократы, это же левые партии, правильно? То никакого Гитлера при власти не было. Но, но... но Гитлер, Гитлер много что повзаимствовал у Советского Союза, даже самая гестапо, которая получилась в НКВД даже самое то же самое ГУЛАГи, которые потом остались э, концентрационными лагерями и так далее, понимаете? Я, это вам, же, я, откуда вам, это я вам больше того стою, скажу. При входе Красной тогда уже Советской армии на территорию Германии э, Советская армия использовала немецкие концлагеря по прямому назначению, как концлагеря. Может быть, это я это не знаю точно. Но то, что это как у а, гулаги были до концентрационных лагерей, это факт, понимаете, это те же самые соловки, из которых все началось. Да кто же, и, кто же а, с этим спорит? Я не сторонник власти. А и те же самые, те же самые приемы, типа НКВД, которые были обучены Гестапо, они же, они же, по сути, типа, очень хорошо, типа, Поэтому-то это и Сталин-то и не мог, не мог поверить, когда Гитлер напал на Советский Союз. Он -то не мог, этому не мог поверить, потому что были хорошие отношения, по сути говоря. Ну, там другие причины конечно. были. Он просто хотел сам напасть, но его просто не. Ну да, не конечно, мусор. они его просто опередили, да. да это, конечно, это И понятно. разнесли э, передовые части, которые были э, в исходных районах, э, для, сосредоточены для наступление. А это говорит просто о том, что куда не прилетит немецкий снаряд, везде он будет сеять смерть среди Красной Армии, потому что они были сосредоточены в уст, на узких участках э, для нападения на Германию. Ну, собственно говоря, и все. Ну, ладно, я вас понял. Что ж, беседа с вами мне была достаточно интересна. Надеюсь, вам тоже. Да, да пойду-ка я... Не на... часто встретишь, скажем... Э что, что вы сказали, не услышал. Не, не, не часто встретишь русского человека с таким мнением, как у вас. А я не русский, я украинец. А, вы, у укра... а, вас Украина. Не, я с России, но, но я не русский. А так вы же сказали Белгород, я, поэтому я, поэтому я, я про Белгород. Так я же вам говорю, я с России, но я не русский. А, а, окей, понял. Понял, понял. Понял. Ладно. Я просто, я думал, просто... То, что я встретил, меня удивило. поэтому Вы сказали, из Белгорода, поэтому я Я всю жизнь прожил на границе двух народов. Но я украинец этнический. Ну что ж тут сделаешь? Тут много таких... То есть вы из Харькова, получается? Ну, мои предки родом из Полтавы, из Харькова, да. вот, Но дело ж не в этом. Здесь просто много таких. Просто многие в России украинцы уже забыли или боятся называть себя украинцами. Да, я понимаю, это также и на Кубани, например. Да, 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 моя тетка жила на Кубани, бежала от голода в 30-е э, на Кубань, по глупости своей побежала на Кубань, но там же тоже украинцы, поэтому там был такой же голод. Да? Также, также и в, это, в Курской области там тоже очень много украинцев. Совершенно верно, в Белгородской области огромное количество украинцев. Просто я же говорю, многие из них или боятся, а сам... или забыли. А я не забыл. Ну, Белгород был вообще, вообще был это какого, один из городов Украины. Это... Ну, Слобожанская Пару, Украина. Пару -пару. Да, губерния, Слобожанская украинская губерния еще в Российской империи, была единственная губерния, которая имела в своем названии э, слово «украинская». Это была Слободская, Слобожанская губерния. Она так называлась? Слабожанская а -а -а. украинская губерния. Да, Белгород не уходил, да. Понятно. А вы военный или у вас такой камуфляж? Рыбак я просто рыбак. Понятно. Да. Ладно. Тогда хорошие рыбаки. Рыбачки, рыб... Как это по-русски даю? Хорошие рыбалки вам и, и берегите себя. Да, спасибо. На все добро. Всего доброго. Да, всего доброго. Друзья, друзья, так верно. Дякую вам, друзья мои. Ключики. Дякую за допомогу. Дякую за те, що залишаєте посилання. Підтримуємо військо, підтримуємо війську. Я нудный, але підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо військо.